У нас в студии Алексей Гоман. Как ты считаешь, вот в чем феномен этого удивительного второго рождения Эдуарда Хиль? Мне кажется, интернет — это всего лишь инструмент. Просто об Эдуарде нужно было говорить чаще. Просто забыли, а сейчас нужно было просто показать. Этот человек, о нем много уже сказали, он полон энергии, полон искренней какой-то чистой, душевной подачи счастья. Я не знаю, как это обозвать. Просто зашкаливали просмотров. Конечно, но это стоит того. Ну, я уверен, что у молодежи разные совершенно причины, почему они любят именно Трололо, потому что это и какой-то клипчик странный, и Эдуард Хиль такой немножко по-хорошему такой неуклюжий, но при всем при этом он поет это очень искренне. Это песня какая-то, она непонятная, о чем поет, в принципе. О чем там? Это же песня... Это песня вокалист. Иностранцев это поражает, а советские люди как-то не поражались. Но чувство... Что между строк они Более читали, того, что он поет. можно я встряну. Он мне рассказывал историю, что поначалу слова были. Но были про ковбоя. Да, про ковбоя. Да, слова Как хорошо, что ты вернулся домой или что-то такое. Алексей, а вы готовы сейчас вот вспомнить эту песню? Ага. Ну, своем, да. Вокалист. Своими словами, можно сказать. Ну давай. Хорошо, конечно. Не надо выкидывать.